Прохожие и собаки. Шли два приятеля вечернюю порой и дельный разговор вели между собой. Как вдруг из подворотни дворняжка тявкнула на них. За ней другая, там еще две-три. И вмиг со всех дворов собак сбежалось из полсотни. Один было уже прохожий камень взял. И полно, братец, другой тут ему сказал. Собак ты не умешь от лаю, лишь пуще все раздразнишь ты стаю. Пойдем вперед, я их натуру лучше знаю. И подлинно прошли шагов десятков 5. Собаки начали помалу затихать, и стало, наконец, совсем их не слыхать. Завистники, на что ни взглянут, подымут вечно лай. А ты себе своей дорогой ступай, полают да отстанут.